Так, а у нас здесь солянка. Она еще не остыла. Как раз мы с мамой готовили, приготовили. Смотрите, какая замечательная. Вкуснейший аромат стоит. Шикарный. Похлебая соляночки. Фу. Я пока разбираю вот эти, которые повело с тонкой доски, уже старые, с градок, еще толстую доску 5 сантиметров толщиной буду обыскивать. Я потом эти доски буду удлинять, стыковать, наподобие лего. В боках я потом покажу, просто высверливаешь два отверстия, чунь-чунь, вбиваешь, а у меня есть прут нержавеющий. Вбиваешь стальные эти, ну, с нержавейки, и стыкуешь доски этой на долгие. Игорь, лет 10 сметану хватит. Положи туда. Я не хочу, я так мам похлебаю. Сметана томатовая. Нормально. Вкусно. Сейчас что у нас? Осень. Пока тепло, я просто позанимаюсь, чтобы весной поменьше работы. Все равно что так сидит. Эти старые. И на эти попилим. Попилим с вами на дрова. Кого? Добро. Пока тепло, все равно дома сижу. Графки сделать. А кто их пораскорячила, поразвалила. На следующий год уже не хватит. Соляночка. Доски хорошие. Тетя Толстой с тобой принес. Это еще со строительства этого дома оставались кусочки. Но нормально. Вкусненько. Будем с вами, дорогие зрители, помаленьку делать. Спешить некуда. Чуть.
хочу я и не хотел никакие эти. Я говорю, не хочу и не хотел никакие эти чудо-теплицы, которые на сезон хватит, ну максимум на 2 сезона. Но они мне не нужны. Абсолютно. Помидоры без теплиц неплохо растут. Огурцы тоже. Так что это лишнее Филькино строение. А по весне ты отапливать замучаешься их. Они в Сибири у нас не вытянут. Больше истратишь всего. Открытая простая градочка и все. Чтобы было что покушать. Ладно. Всем вкусняшек-вкусняшек, отличного настроения. Солянка получилась прекрасная. Всем мира, добра. Вам, блин, пока-пока. Пока-пока. Всем пока-пока. Время у нас 5:05. Я успел. У нас же до 6 часов уже, наверное. Смотрите, какой я правильный, я пришел, дорогие зрители. По идее, надо ужинать до 6, чтобы не поправляться. Время 5:05, и поэтому мы с вами, точнее, я не поправлюсь ни на грамм. Все, всем вкусняшек, отличного настроения, всем мира, добра, всем пока.